Всем здорово, ребята! Наконец-то к Гасе пришли мои буквы с моим ником Храп. Погнали распаковывать и вешать. Вот такая вот красотень. Хромированные, выпуклые буквы с ником Храп. Не дождусь, когда их уже повешу. Висеть они будут вот там вот, над часами. Как раз будет видно их на стримчике. И мое супер-пупер игровое кресло. Ну чё, погнали обозревать мои буковки дальше. Сейчас мы это все дело распакуем и будем их клеить. Храп. Вообще будет классно смотреться. Ну чё, погнали распаковывать. Посмотрите, какие они выпуклые, пацаны. Это не просто наклейки. Это реально буквы. И очень качественные буквы. Это не просто наклейка. Они под низом на двойном скотче. И сделаны под 3D. Видали, как прикольно смотрится ник? Если что, ребята, рекомендую. Но я пошел заниматься дальше тюнингом своей стримерской комнаты. Вот она какая красота. Линейка, сантиметр, мелик и мой новый ник. Уже все разметили. И скоро мой ник будет вот здесь вот. Прям точно будет его видно на веб-камере. Офигеть. Я очень радый. Давно мечтал сделать свой ник под хром на стриме. Это круто. Осталось, ребята, совсем немного. Уже все разметили. Осталось только наклеить, и засияет мой новый ник на стриме. Все, ребята, готово. Осталось дело за малым. Осталось только снять пленочку с этой красоты. И засияют они, как солнце. Это вообще красота. Че, начинаем сдирать пленочку. Офигеть, вот такая вот красота. Вы меня видите в них. Они зеркальные, пацаны и девчонки. Сбылась моя мечта. Они реально зеркальные. Охренеть. Вот это фишка. Мой ник зеркальный. Класс.